Что ты сделал, Маклобухин? Создал единорога? Ты еще отшучиваться будешь? Да ну я случайно. Не верьте, он это сделал специально. Да если бы я специально сделал, вас бы со школы вперед ногами вынесли. Ну вы чего? Мужики ж не плачут. Успокойтесь, чтоб завтра родители были в моем кабинете. Что там, братик? К сожалению, выжила. Кстати, хорошая подача. Норматив сдал. Спасибо. Ну вот и что теперь делать? Она из-за того, что ты ей в голову попал, наш класс сожрет. Есть одна идейка. За мной. У нас бананы только гнилые. Давайте. И яблок еще. Пик. Остались с червями. Пойдет. Баклановна, открывайте, мы вам витаминки принесли. Не понял. Че там? Я в шоке. Сам посмотри.